<кій> Чуваки і девушки. Ну тут, звісно, розказується, як от, типу, коли поділили город, да, Бєвлін. Ну, німецькі гори, всі знають. І розказується, ну, як він жив, як він существував, да, поділений. Тобто, я чуть-чуть фрагмент вам запишу. Да, якби. Ну, можна це і самому якби, почитати, можна і це і самому взяти, як вже казав книжечку Кісінджера, Але от що пишеться? Ну так, я часть, я не всю часть беру. Теоретически, весь военный транспорт проходил через находящийся под советским контролем пропускной пункт. Но это было всего лишь фикцией. Контролировал все проходы восточно-германский часовой. А советские офицеры находились в расположении неподалеку дежурки на случай возникновения споров. Неудивительно, что Хрущев заинтересованный поиском места, где можно было бы продемонстрировать необратимый сдвиг в соотношении сил, решил воспользоваться уязвимостью Берлина. Сейчас буду так. Ладно, подаемся, сколько тут читать. И какая наступная тема у нас будет. А, ну там же, кстати, концепция безопас... западного единства, то есть... Уже скоро, кстати, вьетнамчик будет, скоро, да. Так, в своих мемуарах он отметил, грубо говоря, на ноги Соединенных Штатов в Европе имелась болезненная мозоль, на которую мы всегда могли наступить в зависимости от своих потребностей и оказать нажим. Связь западных держав наших бывших союзников через территорию ГДР, вот упоминание ГДР, западным Берлином. Вызов со стороны Хрущева позициям Запада в Берлине случился именно в тот самый момент, когда демократии вновь убедили себя в том, что нынешний генеральный секретарь является их единственной надеждой на мир. Даже такой скептический наблюдатель за происходящим на советской политической арене, как Джон Фостер Даллес, отреагировал на речь Хрущева на 20-м да. 20 съезде партии в феврале 1956 года. Открыто признал, что он увидел значительный сдвиг в советской политике. По его словам, советские руководители сделали вывод, что настало время кровяным образом изменить свой подход к некоммунистическому не миру. Теперь они стремятся к достижению своих внешнеполитических целей с меньшими проявлениями нетерпимости и меньшим управом на насилие. По той же самой модели, в сентябре 1957 года Менее чем через год после кризисов Суэц и Венгрии посол Левелин Томпсон докладывал из Москвы, что Хрущев действительно хочет и почти вынужден идти на разрядку в отношениях с Западом. Поведение Хрущева не подтверждало подобный оптимизм. Когда в октябре 1957 года Советы запустили спутник, Искусственный сателлит на околоземную орбиту Хрущев истолковал это по существу разовое достижение как доказательство того, что Советский Союз переохраняет демократические страны в научном и военном отношении. Даже на Западе стало набирать силу утверждение о том, что плановая система, дескать, указывается выше рыночной экономики. Президент Эйзенхауэлл оказался почти в одиночестве в своем отказе разделить всеобщую панику. Будучи военным человеком, он понимал разницу между опытным образцом и оружием, взятым на вооружении. С другой стороны, хорошо воспринимая собственное хва хвастовство, всерьез начал дипломатические наступления на широком фронте, чтобы превратить предполагаемое советское ракетное превосходство в некий дипломатический прорыв долгосрочного характера. В январе 1958 года Хрущев сказал датскому журналисту, запуск советских спутников в первую очередь показывает, что произошли серьезные изменения в балансе сил между странами социализма и капитализма в пользу стран социализма. Якось так, чуваки девушки, девушки, якось так. Буду дальше читать. Если будет что-то то я выйду на связок. Вот тут таково. Не сильно, конечно, тут много интересного. Ладно.